Всем здорово! И мы вновь возвращаемся к приключениям Сибы Чихару. И на очереди у нас целых две главы манги этого спин-оффа. Я пропущу 4-ю и 5-ю главу. Глянем их в следующий раз, потому что они менее интересные, чем 6-я и 7-я. Не будем тянуть и просто начнем. А вы знаете место, где нет проблем? Конечно же, на канале Даниил Джапа, где вы найдете реакции на различные аниме. Есть те, которые забудут через месяц, а есть легендарные, например, как Баки. И, кстати, Даня завершил просмотр первого сезона и перешел на второй, а вы знаете, какой там хайп, так что ссылка в описании. В 6-й главе мы видим мужчину в белом одеянии. Как вы уже поняли, это Рон. И да, спустя такое долгое время он вернулся. Он был очень красивым, его белоснежная кожа хорошо сочеталась с его белым костюмом, и было такое ощущение, что он как будто прозрачный. По дороге, по которой он шел, был виден Чихару. Все напряглись, ведь по их лицу было видно, что они вот-вот столкнутся. Ведь мы знаем, что Чихару никогда не уворачивается, а идет напролом. Как будто они вдвоем хотят пересечь одну пропасть, идя по одному канату. Их сигареты столкнулись друг с другом, но они никак не реагировали, они вероломно продолжали свой путь. Оба посчитали себя соперниками, которые достойны друг друга. Все выглядело так, как будто они столкнулись лбами, но Рон резко переместился за спину Чихару и просто исчез. Люди вообще подумали, что это был не человек, а какой-то призрак. Чихару разозлился, он бросил ему вызов, но при этом быстро убежал, не нанеся удара. Так не поступал Железный Майк, да даже Баки так не делал. Кто этот парень? Затем нас снова переносит к Рону, который подходит к Аку Шинсею. Он спрашивает, почему он задержался, ибо у них появилась новая работа, нужно разобраться с этим типом. Рон смотрит на фотографию и видит там Чихару. Позже нас переносят на другую локацию. Мы видим бандита сбитый и другого здорового парня, который запихивает бейсбольный мяч в рот. Рядом с ним сидел парень в деловом костюме. Он спрашивает парня сбитый, неужели он трусливо убежал, увидев Чихару? Он говорит, что нет, хотя на самом деле так оно и было. Он все-таки признается, что так оно и есть. Парень в костюме предлагает ему сыграть в игру. Если он сможет выбить мяч, то он заплатит ему много денег. Готов ли ты выиграть деньги, победив в этой простой игре? Парень с мячом во рту встает на четвереньки и собирается закосплеить рывок Пикла. Он делает рывок, парень сбитый бьет его со всей своей силой, но у него не получается выбить мяч, тем самым проигрывая. Мусор. Но нужно уже наконец разобраться с Чихару, ибо тот портит его имидж. По телефону с ним связывается отец, и он уже нашел тех, кто разберется с ним. Шунсей и Рон входят в здание. Вы телохранители, которых нанял мой отец? Мы не телохранители, просто мы пришли, чтобы выполнить задание. Мужик-шарик говорит, чтобы тот обращался более уважительно с боссом, ведь это его территория. Думай, что ты говоришь, мы пришли сюда, чтобы навести порядок, поэтому молчи. Рон в этот момент просто молчал. Мужик-шарик думает, что Рон насмехается и поэтому наносит удар, но Рон легко увернулся и быстрым ударом засунул мяч в рот субъекту. Шунсей берет биту и говорит, что он тоже любит бейсбол, а затем наносит удар. Как там молодежь говорит, Шунсей скорость звука пробил. И этим ударом он отправил парня в полет. После этого Шунсей спрашивает, насколько силен этот Чихару. Затем нас снова переносят к Чихару, который подходит к Ханаяме, ибо они договорились поужинать вместе. Но их отвлекают Рон и Шунсей. Глава заканчивается. Что ж, это были офигенные главы. Напишите в комментариях, кто ждал возвращения Рона. Посмотрим, сколько нас. Круто, что старые персонажи возвращаются, ведь я, как и все, думал, что Рон больше никогда не появится, а он взял и появился. Скоро, я уверен, помимо Сикорского и другие смертники вернутся, Гевара и многие другие. Можно сказать, Баки в этом году нас радует все больше и больше, ведь я вижу как сучка, когда вижу старых персонажей. Ладно, будем ждать следующих глав, где будет бой Ханаямы, Чихару против Рона и Шунсея. Как думаете, кто победит? Напишите об этом в комментариях. Ну а так, подписывайтесь и ставьте лайки. Приятно было делать это видео для вас. Всем пока!